Нам еще предлагают вот такой номер. Но она и говорила, что вот здесь вот раздельные. Раздельные. С диванчиком. Вот здесь терраса прикольная. А где как выйти? Спасите, помогите, как выйти? Вот такая терраса, прям с видом на бассейн. Где? Вот у нас есть. Да? Да. Вот это. Ну, ты не смущаешь, что больше не раздельной кровати? Так у меня и так стандартные могут быть раздельные кровати. Где наша джакузи? Все, нас все устраивает. Нам это здесь нравится. Это что, люди, правда, здесь ходят? Но все равно. Они везде здесь. Давай свой туалет. А как отсюда выйти? В общем, бегло мы показали вам номер. У каждого свои шкафы. Да нормально? Боже, врезалась. Нормально, мне абсолютно устраивает. Вот шторами, правда, люди там ходят, но шторами зашторятся. Да. Да, едем теперь уже в наш номер. Нам сказали подумать, сколько мы хотим в нем быть. Бунгало вот? Да. У нас теперь будет бунгало. Нам сказали не подумать. Ничего себе, тут тепло. Надо срочно переодеться. Ты только это поняла? Да, мы же только приехали. Идем в наш номер. Да, стандартные вот там вот. Идем, идем. Наберитесь терпения. Мы идем. Итак, начинаем. Вот наш номерок. Сейчас Юленька откроет. Тащит чем. Нам поломали оба чемодана. Сегодня чемоданы привезли отвратительно. Да, вообще очень. Мы будем хейтить. Номер. Coral Travel. Спасибо вам большое. У нас МАУ была, не Coral Travel. Да, Вот. да, Это комната Юлина. Тоже со шкафом. С шикарным санузлом со всей косметикой. Мне не нравится. А чем тебе не нравится? Не знаю, какая-то маленькая. Жене надо третьего. Вот наша большая, огромная кровать. Это понятно, Саша с Катей предлагала. Конечно, понятно. А у нас? Вот. Вот, смотрите, тоже все принадлежности есть. Пошли расколоть чемодан перед. Так, туалет, душ. Тут как-то не пойму, нету, не вижу, где это мыло. А, это вообще пустые коробочки. Это вообще просто коробочки для красоты. А где косметика? Заполнен, да? Саша уже раздел. Покажи, давай откроем. Посмотрим. Здесь Не полностью, но мини-бар. заполнен. Ну, смотри, пиво есть. Юля, куда ты волосы? Никто не видел, правильно. Вот. Тут мини-бар заполнен, тут есть водитель. Мы сейчас у него уточним этот момент. Да. Телевизор сейчас Саша включит. Мне Не знаю, шикарная кровать. За где переодевать? Ну и вот же ж прелесть.
Так, а как открыть? А, все, открыла. Вот, смотрите. Терраса. И вот джакузи. И свои лежачки. Вот такой вот шикарный просто номер. Тоже. Мы подумаем, мы здесь останемся или на пару дней, и потом мы все-таки разъедемся. Потому что мы хотим побыть вдвоем. Но здесь тоже все даже очень ничего. Нет, может, Юля брала? Юля, ты брала ножик? Нет, конечно. Тапочки. Юля не брала, да? Все есть. У нас даже есть халата 2. Есть халаты, есть тапочки, все замечательно. Жека нашел уже животное здесь. Кто там у нас? Кто ты, чудовище? Кс-кс-кс-кс. Слепый кот. Какой красавчик. На Барни похож. Угу. Мам, смотри, тут у кота точно такая же расцветка, как и у Барни. Привет, забираем. Киска. Ну что, идемте в столовую? Сейчас мы зайдем к этой женщине, девушке. Так а шо, мы же опоздали. Почему? Еще 20 минут. Ну и что мы за 20 минут там поедим? Ну, можете взять. А вас никто выгонять не будет, просто Еду подносить будут уже не убирать. буду, да. Жека, идем? Идите есть. Ну пошли. А мы пойдем порешаем наши делишки. Да, потом приходите. Хорошо, заправить надо обрезать. Узнаете сразу тогда, где тут еще еда. Угу. А где-то еще на пляже должна быть еда, кстати. Ну, вообще вот здесь все написано, где еда. Вот. Уже 14:30. Я хочу чай или кофе? Так, мы успели по-быстрому пообедать, но прям совсем под закрытие. И решили Кого? сладеньким еще. Здесь есть такая кофейня. И хотим попить кофе. С такими вкусняшками. Юля, еще макарончик есть, покажи. идти спать. Нет, идти в море. Мы еще море не видели. Спать. Не, ну в море по-любому спать. Да. Ну надолго мне не хватит. Мы поели. Идем теперь смотреть на море. А они все. Там же еда. Куда вы пошли? Кать, там еда. Ты слышишь? Чего? Вот такой вот у нас пляж. И здесь с шатрами. Ну, мы сюда вернемся, что надо пойти проконтролировать. Команда на команду. Ну да. Не, надо еще пытаться чей-то забросить. Нормально, видите, и программки есть, и игры.
Так что А тут будет не скучно. Будет не скучно. это финики холодно белые. Нет, вот это не знаю, надо побежать. Но вообще похоже. Я бы было холодное, это Это финики? нет, вот это не Это инжир, наверное, или что? А что это? какие-то барабульки. А финики, если вы видели, Итак, долгожданный момент. Да. Мы идем к морю. Посмотрите, какой цвет. Красивое этого море. моря. Сейчас подойдем поближе. Это великолепный цвет моря. Да. Можно вон попрыгать. Женя, видишь, он, смотри, с откуда можно прыгать. С поддона. Если будет штиль, надо будет... Да. А? Ну, займи. Нашли уже шезлонги. приятно, вообще забыла. Ну, это такая же самая, как и в бассейне. Где теплее? Здесь теплее? Жень, где вода теплее? Пошел. Дельфин. Вода вообще, цвет обалденный. Не знаю, вам передает или нет, но цвет очень классный. Мы собирались поспать, но что-то никак не можем дойти до сна. Мальчики захотели поиграть в теннис. Одну партийку сказали. Аполлон в полотенце. Да вон положи, как раз пусть подсохнет. Что это за Аполлон в полотенце? Посейдон? Ну пусть так будет уже ж. Здесь будет вечером программа. Оп, Посейдон раздевается. То есть это полотенце виновато во всем. Вон еще одна Посейдониха стоит. После, конечно, холода мы попали просто в рай.
Ну что это за игра? Уважаемые гости, через 20 минут для вас начинается спортивное занятие джампл, как канго джамп. Всех желающих через 5 минут в амфитеатре ждем для подготовки. И следом будем перегать на фитнес-площадке. В общем, это не игра, а непонятно, что у них сегодня. Вам говорят? Надо потренироваться. В общем, они давно не тренировались. Что это, интересно, апельсины еще зеленые? А это, наверное, мандаринки. Тоже, но они еще зеленые. Дорога, да? Там соседний отель. Это мандаринки, похоже. А это гранат, наверное. Мне так кажется, что это гранат. Да, это гранат. Вот я уже вижу поближе. Прям... Мы тоже живем, получается, в таком. Но мы договорились, что мы несколько дней поживем в этом номере, а потом разъедемся по-разному. Мы хотим немножко покайфовать в джакузи. Да, так там мы несколько дней. Тут вообще вот Тут просто такие сад. большие, они прям такие. Тут вообще сад и выход на горы. Пошли, выходим сюда. Может быть, это грейпфруты? Смотри, какие эти. Это грейпфруты, наверное, какие ягодки, да? Ой, это как ежевика, что ли. Ну, наверное, это не ежевика, конечно же. Цветочки. В общем, тут... Пальмы прикольные. Да, вон низкорослые, даже такие красивые. И вот эти вот красивые какие. Я, наверное, уже полный обзор отеля сделаю вам завтра. Мне кажется, нам нужно просто на кенгуру джамп. Она просто просит. Девочки. Саша мучается без очков, так мы ему не купили. Как-то очень дорого. Юлечка тут кайфует. Кто здесь? Я тебя с собой взяла? Да? Я тебя разве с собой брала? Чуть не упала. Мы себя готовим. А, вот, Катя, смотри. Я знаю, я видела их. Посмотрим, мы себя готовим. Вот. Сейчас наберем ванну с бокальчиком мартини. Здесь у нас джампинг, но мы сегодня не готовы. Ну, попробуем, конечно же. Но не сегодня. А на с кем выдают такие? Ну да. Я в купальнике, конечно, не готова скакать. Не, в купальнике я тоже не готова. Ну, шортики у меня есть, вот еще. Ой, Скакун. Оп, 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 прискакал. Молодцы. Ну что ж сказать. да, Саша, Так а что, давай. мужики Я тоже вас пойдешь? поснимаю с Катей. Я тут. Вот это мы сегодня релаксируем. Хотели поспать, но так и не поспали, потому что жалко тратить на это время здесь, потому что здесь такая красота. Да. О, вот наш официант пришел. Ой, как тепло. Можно одно орешки здесь, а другие орешки там? Нет, нельзя. Вам воды теплой пустить?
я пошел перехватывать речь. Ты не захотелось? Перехватываешь. А тут хорошо, нету никаких всяких Кайф. рыбок, которые